Самара. У нас вот такой апокалипсис произошел. У нас просто ужасная метель, вообще проехать невозможно. Очень скользко, гололед. Так, где у нас заезд? Ничего не вижу. Попалась туда. Это просто вот такой вот у нас вот погодка случилась. Дороги замело, не видно, куда ехать. Очень тяжело двигаться. Машин мало на улице. Выпал снег, метель. И все еще продолжается. Когда закончится, мы пока не знаем.